Где качается? Ну, все заберет, это что забрать, блядь? На этого первого поймал, и всё. На этого не ловилось, поменял, блядь. Нет. Ну, на вот это. Да? Да. Почему? Сейчас 10 килограмм вытащу, будет, блядь. Топор неси, будем рубать его прямо в воде. Где твоя рыбка? Рыбка. Небольшая рыбка. Большая рыбка. Сейчас будем собирать.